два стихотворения про любовь. Одну монолог влюбленного сисадмина. Ах, зачем я ее на беду повстречал? Я безумцем себя никогда не считал. За компом я сидел, мирный диск сохранял, но амур прилетел, в жизни все поменял. Про спиртное забыть, сквернословить не смей. О, как трудно так жить, чтоб понравиться ей. Ждал взаимности я, поздравляли кругом, но в ответ мы друзья. Боже, что за дурдом! Трезвый, грустный и злой, я в печали сижу. Как ее умолять, слов я не нахожу. Мне легко подобрать ключ к системе любой, но могу лишь рыдать над несчастной судьбой. Ну, это типа Пьеро. А вот есть типа Арлекин, монолог влюбленного писателя. Поразительно. Тоже, на мотив тоже известной народной мелодии, как и первая. Ах, сердце навсегда украла мое та дивная краса, когда ее узрел впервые, благословил я небеса. Но нет ни золота, ни денег, свободы нету у меня. Жена с детьми висит на шее, связав стредожев из клиня. Слезами горько обливаясь, ей обрывают телефон. Сейчас, забыла слово. В общем, что-то там уговорить несчастную стараюсь. В ответ пошел негодный вон. Войти не хочет в положение, свою любовь мне подарить. Коль мне не будет снисхождения, зачем тогда мне дальше жить? Тебе, коварная красотка, пошлю привет последний свой и утону тебе назло я в слезах и водке с головой. О, браво! Причем...